Уважаемые украинцы и украинки в Берлине. Добро пожаловать! Меня зовут Элина. Я украинка, которая родилась и выросла в Центральной Азии. Приехала в Берлин уже 14 лет назад. Я выбрала этот город. Я разбираюсь в нем. Я понимаю его, люблю его и очень хочу помочь вам чувствовать себя здесь хорошо, уютно и комфортно. Сегодня поговорим о водительских правах. Поехали! Водительские права в Германии ⁇ актуальная ситуация. В конце июня 2022 года Комиссия Евросоюза внесла проект постановления о продлении водительских удостоверений гражданам Украины. Данное постановление вступило в силу уже 27 июля 2022 года, и согласно этому постановлению все водительские права... Для тех, кто вынужден был покинуть Украину и имеет сейчас параграф 24 в Германии, продлены и признаны всеми странами Евросоюза и Германии. Что это означает для вас? Ваши водительские права сейчас действительны в течение 12 месяцев на срок до 23 февраля 2023 года. Важно! Данное постановление действует в отношении лиц, которые уже получили вид на жительство в Германии по 24 параграфу. Также в нем предусмотрено подтверждение квалификации профессиональных водительских прав из Украины, что означает, что водители... Грузовых автомобилей и э, автобусов также могут подтвердить свою квалификацию э, в странах-членах ЕС и имеют право здесь на работу. По всем вопросам, которые касаются автомобиля, обязательного страхования, дорожно-транспортных происшествий, э, а также тем, как пользоваться автомобилем с украинскими номерами или вопросом, которые касаются водительских прав, вы можете обратиться к эксперту нашего проекта Евгению Гамаля. Его контакт вы найдете в описании к этому видео. И, пожалуйста, оставляйте свои комментарии, лайки, делитесь этим видео, если мы вам нравимся. Мы будем очень рады этому. И помните, все будет доброе.